И всем привет, с вами я Лайк, и это наше новое видео, история номер два. Эта история будет про Храбрина, как Стив стал Храбрином. Итак, начнем. Появился Стив в Майнкрафте, и он подумал, кто я и что мне делать. Он посмотрел на дерево и пошел ломать его. И когда он сломал его, он пошел еще сломать. Потом он уронил одно дерево, и оно стало немного острым, и он забыл у него палку и пошел бить по деревьям. Потом он уро... Нет, деревья быстрее ломались. Он... Але сломалась, и он щухывал, она встала еще острее. Потом он пошел, и он вывел пещеру, наострил дерево и начал бить камень. Камень сломался, и стыл, сделал кирку и копал все, что есть. Тут попался уголь, потом железо. И он вышел, и падает дождь, и идет гроза. И Стив скинул уголь, ударила молния и, загорел, и загорелся. Стив бросил туда железо, и железо стало железным слитком. Он нагострил и сделал железную кирку запалил палицу и пошел в пещеру. Купает, купает, и тут алмазы. Он скопал, он и сразу выпали. Когда он взял их и пошел спать в пещеру, и на ночь, и ночь была полнолуние. И от алмаза пошел свет, и Стив устал, и его глаза были белыми. Вот так вот Стив стал храбрином. А говорят, что ночь сделал алмаз белым. А у вас никогда не было глаза белыми. Ну и думаю, на этом все. Не ходите по другим каналам, подписывайтесь, ставьте лайки. С вами был Лайк. Всем удачи, всем пока.